Добрый вечер. В эфире «Перша студия. И с вами я, меня зовут Олекса Ковжун, и напротив меня сидит французский документалист Бертран Норман. Добрый вечер. Добрый вечер. И мы по-русски или по-английски? Как, как тебе удобно? По-русски нормально. Окей. Okay. Я прошу прощения за переход на другой язык. Просто Бертран по-украински уже понимает, но еще говорит даже, наверное, хуже меня. А сколько у тебя языков всего? Ну, английский, немецкий. Когда-то я учил тоже польский язык, но это было давно. Была И... Была польская девушка? Секрет. Была польская девушка. А русский почему? Русский, потому что ну, мне нравится русская литература, русская литература, вот, культура, сам язык. Я в 1993 году путешествовал uh -huh. э, в нескольких русскоговорящих странах, uh -huh. и мне стало очень интересно, потому что в моем детстве был железный занавес, uh -huh. и для нас это было запрещенное пространство. И когда, Было интересно, что за ним происходит. Вот. И когда этот железный занавес упал, э, разрушился, тогда был, стало возможно э, вот, открыть для себя все это пространство, и мне хотелось это сделать. Но кино ты все-таки снимаешь не про Россию, а про Украину. Сейчас да. Почему? Но потому что э, в прошлом году э, вдруг мне стало ясно, что то, что происходит в этой стране, это что очень важно, исторический. Я у меня украинские друзья уже много лет, я познакомился с украинцами и в разных странах, но наверное, только в прошлом году, э, когда я общался с несколькими э, украинскими авторами, которые были в Париже, uh -huh. я понял. Вот э, насколько э, имеет значение э, именно сейчас, этот, э, э, это время истории Украины. Скажи, а вот э, э, ты это почувствовал в разговоре с людьми или вот э, сидишь дома, ешь, э, я не знаю, что там, например, круассан, смотришь телевизор и понимаешь, что в Украине что-то важное? Или все-таки медиа не дает это Может быть, и, уже чуть-чуть э, телевизор, э, угу. статьи в газетах, но это именно когда я уч... я, я... у меня были вот эти разговоры вот с украинскими авторами, которые были в Париже, потому что была выставка книг. Угу. Они мне объяснили вот очень хорошим образом. Тогда я понял, что надо приехать и посмотреть ближе. А, твой фильм называется «Рабочее название», насколько я понимаю, «Рождение нации». Да. А... Ну, рождение, происходит такой процесс вообще. Ты присутствовал в природах? Я присутствовал. Это такой процесс ну, травматичный. Вот насколько травматичный твой опыт украинский? Ну, э, дело в том, что я пропустил Майдан. Угу. Я должен признаться, что я пропустил Майдан, потому что я, я тогда еще не полностью понял что именно во время Майдана надо было сюда приехать. Я только после этих событий приехал. Но все-таки сразу же я познакомился с людьми, общался с многими людьми, и сразу же я чувствовал какую-то энергию, очень сильную энергию у многих людей, которую я вижу у немногих обычно. Это очень необычно. Я это чувствовал, я uh -huh. это ощущал. Я, я, решил вот не только в Киеве, а в других городах а где ты еще был? Я был в Днепропетровске, я был в Харькове, я был в Львове, я был в Мариуполе, я был в Одессе, вот, а только что в Венеции. И потому что я понял, что Украинская идентичность – это что-то это, это uh -huh. вот. А все-таки э, в то же время я понял, что есть какое-то еди единство, которое сейчас э, формируется. Э, единство в разнообразности, может быть. И э, нельзя было вот, э, не бывать во многих местах э, и не наблюдать за людьми, в многих местах, потому что действительно есть какая-то разнообразность. Вот нам интересно, понимаешь, у нас же с Западом история такая вот: любовь, надежда, обида. Вот эта Майданная история ты не застал. Европа нас сливает. Mm -hmm. С одной стороны, с другой стороны, нам хочется получить какое-то одобрение. Вот тогда тебе вопрос самый главный, ключевой. Скажи, Европа нас сливает? Но дело в том, что э, в Европе, мне кажется, что Европа э, довольна тем, что украинцы доказали, что они хотят приблизиться к Европе, к э, ценностям э, Европы. А в то же время э, Евросоюз – это очень сложная система, есть уже 28 стран. И эта система э, сейчас работает, может быть, не оптимально. И э, поэтому... Я это так мягко сказал. Да, не оптимально. Поэтому, э, наверное, Евросоюз сейчас считает, что сложно было бы вот, принять новую страну, которая еще в процессе чего-то. Принять понятно. А вот э, есть ощущение вот, э, на грунте, наверное, ты, ты с ним сталкивался, что мы Европе не нужны, что они нас заманили какими-то обещаниями и бросили, оставили один на один с Россией. Как часто Украина появляется в новостях во Франции? Ну, у нас, мне кажется, что у нас немало журналистов неплохо пишут угу. по Украину. Я регулярно читаю хорошие статьи, которые отражают, по моему мнению, то, что происходит. Но это довольно короткие статьи. Это не глубокие статьи угу. в основном. Не аналитические материалы. Есть есть книги, которые сейчас выходят у нас хорошие книги, которые были написаны вот журналистам, именно журналистами, которые много были в Украине, которые писали много статей. Сейчас они пишут книги, которые по моему мнению гораздо более удовлетворяющий, потому что... Да, вот, но сколько людей их прочитывает. А вот что сейчас, например, вот на этой неделе, что сейчас обсуждают во Франции? Ну, э, вообще... Да, вот во Франции о чем говорят в ну, Бистро? Ну, говорят, о, о, например, говорят о реформе образования. У нас uh -huh. есть большой реформ образования. И много недовольны этим, этим реформам. Говорят э, о ситуации иммигрантов э, из Африки, э, в Италии говорят о, о войну вот, на Ближнем востоке э, в основном э, ну говорят тоже по украину э, регулярно но гораздо меньше знаете я честно говоря ну, с одной стороны большое спасибо за то что вы не стали русским продавать мистрали даже деньги собираетесь возвращать но я был потрясен историей когда была вот нормандская встреча они жили в маленькой гостинице, все эти высокие гости. И когда Путин спустился в фойе, ему французы устроили овацию. Я разговаривал с журналистами, мне об этом рассказывали английские журналисты, которые там были. Я потерял до речи, я говорю: а почему? Они говорят, ну, потому что ну, Олан он мягкий и тютя. А Путин, он типа такой весь мачо, без рубашки, э, совершает поступки, тут Крым забрал. Вот есть такая, такая симпатия к, э, я думаю, России. что, я думаю, что есть, она существует, но она не отражает целое общество. Это только определенный процент населения. Я думаю, что у нас во Франции уже давно существует чувство антиамериканизма. Угу. Это тоже не отражает общество целиком. Ну, такое Но не маленький процент населения имеет такое, такое чувство антиамериканизма. Вот Все, что плохое в мире, это американцы. Угу. Да? И поскольку Путин сейчас стал... Знаменитым врагом. вот он, он хочет, по крайней мере, так э, выглядит. Э, много людей видят его как героя против э, США. Но когда я говорю много людей, это все-таки э, не такой большой процент населения, но, которые влиятельны. А еще есть бизнес у нас, да? вот эти нефтяные э, фирмы. Очень много фирм у нас э, делают бизнес с Россией. И для, для них, конечно, выгодно э, вот, держаться э, держать за и них и так далее. Но понимаешь, э, вот у нас здесь есть такое ощущение, что вот, э, поскольку бизнес э, вынужден защищать свои деловые интересы и имеет дело с Россией, то выглядит так, что Европа э, ну, придает свои вот эти самые европейские ценности, о которых мы говорим. Я думаю, что сейчас есть большая борьба в Европе, внутренняя борьба, которая довольно, не очень громко, но между этими ценностями и интересом бизнеса. Вот. Люди, они не ожидали то, что произошло в Украине, они Понятно. не ожидали реакцию Российской Федерации, и люди до сих пор стараются... Понимать, как они должны реагировать. Но понимаете, уже столько лет существует Евросоюз, уже столько лет есть мир именно в Евросоюзе, да, самом, уже столько лет не были э, разрушены вот э, права ну, было войны, границ, да, что вдруг это происходит, и многие люди не, не, не знают, как реагировать. Я думаю, что мне кажется, что это, это проблема понимания и, и реакции. Я сам моя личная реакция, когда все это произошло, была: надо лучше знать украинцев. И надо дать знать французам, кто такие украинцы, что они хотят, как они видят себя. И э, тогда тогда будет легче французам э, почувствовать, найти, с кем они разговаривают. Точно. И, и найти свою позицию. Я был потрясен, когда увидел... Э... Дяденьку из Национального фронта французского, который приехал в Донецк, принимал участие в какой-то там конференции. То есть французский националист ультраправый из Липеновской партии, он с какого-то Бодуна поехал в Донецк, принимает участие в каком-то заседании и говорит, что они борются, что они антифашисты, сидят рядом с коммунистами. Что это, что это такое? Ну, это действительно и для нас очень удивительно, потому что Национальный фронт э, должен быть национальным, да, и э, есть большой парадокс. Вот, национальный фронт э, получает э, вот, денежную помощь вот, от Российской Федерации. Э, это, это, если бы не было трагично, было бы смешно. Вот. <связывая> Но это на них как-то скажется, они потеряют на выборах то, что они реально выступают. Ну, к сожалению, к сожалению, не детях будет сказано русской подстилкой. К сожалению, французы обращают больше внимания на внутренне, внутреннее дело, <связывая> чем э, на э, ну, иностранные дело. И если э, национальный, национальный фронт будет проиграть выборы, к сожалению, это будет по другим причинам, я думаю. То есть они, их избиратель не считает, что это предательство, собственно, национальных интересов Франции. Э -э, да, но люди все-таки обращают больше внимания на, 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 на другие. На то, вещи. что происходит именно у них. Точно. И ну вы абсолютно правы. Надо обязательно э, больше обращать внимание людей на этот вопрос, э -э, потому что это совсем. Но я очень ревлен тому, что это может происходить, и тому, что наши, наши СМИ вот так молчат. Но не полностью молчат, потому что я все-таки вот читал статьи, есть газеты, которые регулярно об этом говорят. Но целью общества не настолько обращать внимание, да? На ну, такие мелочи и нюансы. Да. Ну вот, я помню, всколыхнуло, это и мир всколыхнул, и всколыхнуло французское общество, история с Шарли Абдо, с карикатурами. И тут я понял, что мы уже взрослая страна, потому что мы все-таки обращали внимание больше на свои печали. И была даже ревность, когда люди фотографировались, это Же, Суи, Шарли как раз в Волновахе маршрутку расстреляли, и появились люди, которые там с хэштегом ⁇ ЖСВИ Волновах ⁇ и обижали, что Европа не поддерживает. Вот есть ощущение, что вот эти самые европейские ценности, что Европа устала, что Европа на пенсии, и что Европа не в состоянии справляться с вызовами нового времени, с русской агрессией и так далее. Это нам кажется, или это близко к правде? Я думаю, что это близко к правде. Я думаю, что э, Европа отвлекла от таких проблем. Угу. Э, проблемы в Европе ⁇ это ну, это страховка, это дефицит, это иммиграция, это э, люди без работы. Но все-таки э, люди в Европе живут неплохо. Неплохо. Поэтому неплохо, к вам, поэтому к вам и едут. Но вот эта история... С расстрелом карикатуристов, то тогда вышло больше миллиона человек на площадь. Да, но у нас так давно не были такие события во Франции, uh -huh. что, конечно, сразу же обратили огромное внимание. Проблема в том, что в той же неделе или на следующей неделе 150 студентов погибли в Пакистане. А попозже вот 100 или 200 студентов погибли э, в Кении в Африке, uh -huh. и очень мало говорили про это. Мне кажется, что на этих манифестациях э, я Шарли, да, uh -huh. э, было бы оправдано обратить внимание на на эти другие убийства, да, вот, и, чтобы соединить, да, э, все эти проблемы. а не только думать о себе. Но почему-то вот в французское общество больше обращает внимание на себя. И это то, что меня раздражает. Я всегда вижу на национальных новостях, да, вот э, в эфире, вот новости про Францию, да. Uh -huh. и, и я смотрю всегда Франция 24 потому что это хотя это французская французский телеканал, это новости по всему миру, uh -huh. по всему миру, вот. Но есть такая тенденция вот, французов очень обращают внимание на себя. И я думаю, что очень длинный процесс, чтобы они интересовались другими. Это, но я думаю, что есть надежда. Потому что... Ну, спасибо, ты нам в этом помогаешь. А вот по своим впечатлениям, если ты мог сейчас вот украинцев охарактеризовать каким-то одним словом, я понимаю, что это невозможно, вот украинцы они какие? свобода любви они любят uh -huh. свободу это может быть принципиальное качество принципиальный черт который я заметил у людей и они осознают это uh -huh. вот в ни в ни в какой другой стране в мире общаясь с людьми я столько раз слышал эти слова вот um, ну если я должен что-то еще добавить um, ну, это очень эм, гостеприимные люди, э, которые э, для них э, очень важна ценность – это тоже семья. Э, и просто чувствуется приятно в Украине. Комфортно. Не, несмотря да. на, всех, на все эти проблемы, да, просто чувствуется да, приятно, комфортно. И это довольно приятно а какой город тебе больше всего как-то показался ближе больше всего ближе но с одной стороны но ну, как парижанин да uh -huh. париж, париж это, это большой город это столица конечно вот Киев это тоже столица я чувствую себя ну почти как дома вот относительно вот этого Львов очень красивый и я был там совсем недолго, но очень хочется там дольше остаться, да, и открыть для себя вот этот город больше. Но Харьков мне понравился тоже. Харьков интересный. Харьков интересно. Я был удивлен, потому что я не ожидал. Я ожидал, что Львов мне понравится. Я не ожидал, что Харьков мне понравится, и понравился. Ты видел это мое любимое здание, вот этот Госпром? Такое Действительно, нечеловеческое. Госпром, это удивительно, это уникально. Я, я очень мало таких зданий видел в своей жизни. Это же памятник идеи, оно же не очень оно же не соразмерно человеку, то есть это целиком литое из бетона. Да. Я не, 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 ты был внутри, я не был ни разу внутри. Нет, я, я еще не успел, но хотелось бы, конечно. Я знаю, ты в Харьков попал как раз после теракта, то есть в тот же день, Именно когда был именно во время терака, да. Я даже э, встретился с людьми, которые были на этот марш, и у, один, у одного из них э, погиб э, лучший друг. Э, и все таки э, несмотря на то, что только что тогда произошло, эти люди, они были готовы со мной встретиться и, и познакомиться. Э, было, было очень печально. Э, э, в то же время э, я рад, что я был в этом городе, и, может быть, то, что я был в этом городе именно в это время, заставило, заставило меня, меня очень уважать этих жителей, которые, я думаю, рисковали. Был какой-то риск. Они рисковали, они не боялись. Это, я это очень уважаю. Вот так вот в грязи и крови, собственно, происходит становление нации. Это интересный процесс. Вот как ты думаешь, когда, когда ты закончишь это кино? Надеюсь, ближе к концу этого года. Потому что еще надо снимать чуть-чуть, а потом mm -hmm. монтировать, монтаж будет длинный, потому что я очень много снимаю. Так что да, я думаю, что в конце этого года понимаешь, я просто когда первый раз оказался за границей, вот это был 1992 год, про город Киев знали, футболисты, любители футбола знали Динамо Киев, все точно знали Чернобыль, и все знали еще Чикин Киев, вот эта котлета по-киевски. А что сейчас знают про нас? Знают вот, Майдан. Майдан. Знают Майдан, Майдан безусловно знают флаги, украинские uh -huh, флаги. Uh -huh. Люди, которые ничего не знали про Украину, они знают, что украинский флаг – вот, это желтый и синий, и желтый и голубый. Вот, это, это ясно. Они знают… Они, они знают вышиванки тоже, они знают вот... Э... Виночки. Точно, веночки. А вот э, говоря о соседях в этом культурном поле, все-таки ты человек русской культуры скорее, вот, я имею в виду языковой. И вот это русское культурное поле нам подарило такие красивые слова, как жидобандеровцы, укропы, нацики, в смысле нацгвардии. Ты встречался с людьми, которых можно назвать там нацистами фашистами в украине uh, нет я, я думаю что эти слова нацисты фашисты совсем uh, не подходят совсем не подходят есть националисты uh -huh. в украине uh -huh. есть патриоты uh, националисты это не нацист это не фашист это человек который хочет бороться для для своего народа, для своей, для своей нации, которая готова к многому, к многому для этого. Это не фашист, это не нацист, это что другое. Мне кажется, что украинский национализм отличается от э, национализма в нескольких других странах чем, тем, что в Украине он ассоциируется с партизанами, mm -hmm. защищать mm -hmm. себя. В других странах, я не буду их цитировать, Национализм больше идентифицируется с, с империей, вот, победить других да? и быть первыми. А здесь отстоять свое. Да. Спасибо. И последний вопрос. Если бы ты был французским президентом, что бы ты сделал для Украины? Что я бы сделал? Я, я, я бы много сделал для Украины. Я бы, я, бы, я бы помог всеми возможными средствами. Я думаю, что очень важно помогать Украине, потому что Украина ⁇ это наш сосед, Это с культурной точки зрения ⁇ это очень близкая нация к нашим нациям, это люди, которые стремятся к чему-то, которая очень сильная сейчас. Я думаю, что это было бы большой плюс для Европы, и в том числе для французов, чтобы больше признать украинцев, чтобы украинцы были ближе к нам. И я думаю, что они может, могут нас вдохновить и тоже помочь каким-то образом. Спасибо, спасибо. Это был Бертран Норман, друг Украины. Большое спасибо. Спасибо вам. Спасибо.